Всем привет, с вами ПВ Первый, и сегодня мы будем играть очень прикольный мод, который вот буквально вчера вышел. Если, конечно, я сегодня его залью. В крайнем случае, будет позавчера, наверное. В общем, очень классный мод. Бета-3 версия которого вышла. Я его ждал, вот недавно узнал о нем, очень захотелось поиграть в него. В общем, это мод для GTA San Andreas. В общем, это, можно сказать, не мод, это глобальный мод, это GTA Vice City Stories, та, что на PlayStation 2 и PSP. В общем, ее портировали на ПК, конечно, не полностью, но очень многое уже сделано. Вот вчера вот вышло именно бета 3, в которой уже много чего сделано. Большая часть карты готова. И миссии даже есть, по-моему, 16 штук. Давайте начнем, посмотрим. Скорее всего, пройдем все миссии, что тут есть. Конечно, тут на английском, но я думаю, это не страшно. Ах, я уже чувствую, что будет охрененно. Уже чувствую охрененно будет. Как приятно вновь в Vice City вернуться вообще. Интересно, когда происходит событие в Vice City Stories? Вроде даже раньше, чем в Vice City. Да, кажется, раньше. Будет охрененно просто. Касценки все полностью прям так сделали. Посмотрим, как насколько хорошо постарались разработчики. Vic Vance reporting for duty, sir. Relax, relax. Are you well? Yes, thank you, Sergeant. Good. In here. You can call me Jerry. Okay. Простейший английский. Okay, Jerry, huh? Now, Vic, tell me, why did you sign up, huh? To stay out of jail, because you like getting shouted at, huh? What makes you polish your boots and put bullets in your guns in the hopes that maybe you get to shoot someone, huh? I got a difficult family. I got responsibilities. What? Kids, a broad giving you shit, huh? No, brothers. One is real sick, asthma, and I gotta pay the bills. The other, well, maybe he's sick too, but in a different way. My mom's a mess. So you joined the army to get rich? Not exactly, but, you know, my dad, he came here from DR. We didn't have a lot of opportunities. You know, what else was I supposed to do? Why did you join up? To get rich! Why are you messing with me, Sergeant? I ain't. Chill. Relax. Take a seat. Look, Vic, there are plenty of opportunities for a man who knows the game to make real money. So? I don't want any trouble, man. Who wants trouble? Nobody. Everybody wants to relax. No trouble. And there's plenty of money to be made. Nice and easy. Listen, I don't think this is for me. So if there's nothing else... Hey, relax, huh? Come on, Vic. I need a favor. No risk. So why do you need me if there's no risk? Because I gotta take registration. Besides, you're not on duty for a couple of days. Listen, you take my bike, you go over to the airport, and you pick up a package for me, huh? Okay. Just this one favor, and that's it. Good. Придурок. Полный придурок. В общем, они тут поболтают. Listen, if plans change, I'll let you know. What's this? It's a pager, tough guy. Welcome to the 80s, Vic. 80-е. Окей. В общем, они поболтали. Этот чувак, которого зовут Вик, как я понял. Ну, за которого сейчас мы играем. Так надо потише музыку сделать.
В общем, это чувака, который зовут Вик, как я понял. Он, в общем, пришел служить в армию ради денег. Ему нужны деньги. И, в общем, тот самый его... Хрен не знаю, просто не обратил внимание на имя. В общем, он дал ему задание, возможность обогатиться, бла-бла-бла и все такое, впрочем, духи. Ну, это, в общем, наше первое, типа, задание. Нам надо какой-то пакет достать и взять, типа, байк и все такое. Охрененно, как тут все красиво, да? Шо нафиг так сидит? Какое-то впечатление. Да, очень похоже на Vice City, такой же 80-е. Ок, приехали. Эй, Army Boy! Джерри sent you. Say, Джерри? Сержант Мартинес. Sure. Come with me, Jerry. Soldier. Okay. I've got something for your boss. Man, life's been good to you. Come on, let's take a ride. А на чем это лежит, непонятно. Борец силы джедая. Here's Jerry's stuff. Tell him my cut goes up next time. Vice City's getting too peligroso for us freelancers. Speaking of which, we've got company. Grab that gun and take them out. Так, сейчас нам дадут пострелять сразу, что ли? Да. Это что такое? Да, поплавали, короче. Какой же ты солдат, если ты за 10 секунд устал бежать? Ты не солдат. Окей, значит, это типа мой дом, в котором 100% я смогу сейвиться. Да, дверьки жалко не открывает. Время нам было в PSP или так. Или PS2. $1000! Как много! Ну да. Первая миссия, в которой мы ничего не сделали. Так, давайте осмотримся. Здесь мне показалось ли что-то есть. Нет, тут ничего нет. Так, какие-то пустующие бараки тут. Че, никто спать даже не пришел. Так, постоянно. Тут, посмотрю, проверка на апдейт идет. Круто. И подваливает почему-то. В общем, вот такая вот первая простенькая миссия. Ну что ж, закончим, пожалуй, на этом. Будем проходить следующие миссии. Мне, в принципе, понравилось. Ну а с вами был я, Павел Первый. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, комментируйте. Надеюсь, вам понравилось. Всего хорошего и пока-пока-пока.